might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Сегодня мы проводили мастер-класс «Собери кормушку» для птиц в детском центре «Детвора». Участвовало 9 ребят разного возраста. У меня кормушка разноцветная, большая. С одной стороны крыша была с человечком, с домиком и с дождем. С другой она была полоском. В моей кормушке снаружи в основном было все летнее, а именно перед входом и выходом был российский флаг. Она была яркая, красивая. Зимой многие птицы остаются в Москве, поэтому им нужны домики, кормушки. Мы решили сделать такое занятие, чтобы дети смогли сами сделать домики для птиц, покрасить и повесить там, где они хотят. Вначале мне было не очень приятно, потому что все меня обгоняли в деле. Но после я привык, и мне очень понравилось. Мне понравилось занятие, красить понравилось. Мне очень понравилось не забивать гвозди. Я делала кормушку в первый раз. Мы делали кормушку из дерева. Она была крепкая, и она не ломается. А другие могут упасть из картона и растаять и сломаться. Я буду туда хлеб насыпать, а птички будут прилетать и есть. Я считаю, это очень важно. Помогать животным, кормить птиц зимой. Когда я все это сделаю, я каждый день, когда буду ежедневно наполнять ее едой, и даже когда будет лето, буду дальше наполнять едой. Я считаю, что важно делать кормушки и подкармливать птиц. Я думаю, что все люди должны помогать животным и птичкам. Во-первых, мы сделали хорошее дело для птиц, это точно. Во-вторых, мы сделали хорошую вещь в том, что ребята научились работать с деревом, с гвоздями. Как бы была такая мастерская небольшая, столярная. Потом они еще попробовали раскрашивать, они научились немножко лучше рисовать. Надо заботиться о нашей природе.